So in Shastra it has been told vividly, and that slok he has just sloked Aranya Maharaj. Guru na sasyat, swajano na sasyat. Like this. A guru who cannot give Krishna bhakti, he is not guru. So we should not serve guru for only guru. We should try to serve a guru to have this service for Krishna and Radha and Mahaprabhu. Otherwise he should be rejected. Вот Шрипад Арани Махарадж описал качество истинного гуру, и он также процитировал эту знаменитую шлоку «Гурорна сасьят, сваджанона сасьят». Если человек не имеет качеств гуру, он не должен брать на себя великую ответственность, принимая учеников. Если такой так называемый гуру не имеет материальные желания и не испытывает любви к Кришне, то такой человек никогда не сможет привести вас к Богу. И поэтому, если вы хотите трансцендентного бхакти к Радхе Кришне, то есть вы должны обрести трансцендентного гуру, который может даровать вам любовь и преданность к Кришне и занять все ваши чувства в преданном служении. You should clearly note down in your heart that any soul, any parikar of Krishna, that is associates of Krishna, cannot descend, cannot fall down from Golok Vrindavan. Never and never. It is absurd. Кроме того, вы должны твердо уяснить себя, что вечный спутник Радхи Кришны никогда не упадет из духовного мира. Это невозможно. There is no example for this, that any Jew has fallen down from Golok Vrindavan or Vaikuntha. Нет в шастрах ни одного примера того, что какое-либо живое существо могло упасть с Галоки Вриндавана или Вайкунтхи в этот материальный мир. I have read all the books of Srila Bhaktivedanta Swami. He has never wrote anything like this. He has cutted all these arguments against this idea. Я прочитал все книги Абхачарана Равинды Бхактивиданта Свами Прабхупады, и он отвергает эту идею. Он нигде не утверждает, что душа может упасть из Галоки Вриндавана в этот мир. So we should follow him directly and without any doubt. Мы должны строго следовать его наставлениям и не иметь никаких сомнений. Oh, he is my Shiksha Guru. Он мой Шикша Гуру. Oh, I want to follow his all orders. Oh, top to bottom. He requested me at the time of his departure at last date that you should help my devotees, my disciples. You should give my samadhi by your own hand, and always you should help my all disciples. I gave that samadhi, and especially I have come to, my tour is only to obey his order and to help the devotees for nothing gain. И Шрила Бхактивиданта Свами Махарадж мой Шикша Гуру, и поэтому я исполняю все его указания с великой верой и преданностью. Перед самым своим уходом он попросил меня положить его трансцендентное тело в самадхи. Он попросил, чтобы я сделал это своими собственными руками. И также он попросил меня, чтобы я помогал всем его ученикам и последователям. И поэтому я езжу по всему миру только для того, чтобы исполнить его приказ и подчиняясь его воле. Я приезжаю сюда и проповедую не для того, чтобы обрести какое-то личное благо или из каких-то корыстных побуждений. So aradho Bhagavan Braji Shatanaya. Oh, the son of Nanda Baba and Jashoda, having peak feather, with flute, always situated in Brajamandal, Braj, Vrindavan, dancing with gopis and all others. Oh, he is our supreme worshipable deity. Арадья Бхагаван Враджеша Танаяс. Наше божество, которому мы поклоняемся, это Кришна во Вриндаване, который играет на флейте, и чья голова украшена павлиньим пером, который является возлюбленным гопи Вриндавана.
И это является высшей формой Кришны, и это является высшей формой, которой мы поклоняемся. One may ask that, what should we do? What should our behavior towards the manifestations of Krishna like Jagannath, Baldev, Subhadra, Ramchandra ji, Nishingadev and others? Because Swamiji has established Ratha Yatra of Jagannath, Baldev, Subhadra. He has established Ram, Sita, Lakshman and Hanuman in his temples. Also here and there he has established Nishingadev. What should we do with all these things? We should reject or what do? И кто-то может сказать, а каково должно быть наше отношение к другим формам? Если Кришна наш Арадья Бхагаван, то как нам относиться к Джаганатхе, Баладеве, Субхадре? Ведь Бхактивиданта Свами Махарадж устраивал радхаятры в разных городах мира. Каким образом нам относиться к этим формам Господа, а также к Ситараме, Лакшману, Хануману и Нарсимхадеву, который устанавливал Бхактивиданта Свами Махарадж? Каковы должны быть наши взаимоотношения с ними? Должны ли мы их отвергнуть или мы должны им как-то поклоняться? Oh, we should honor all the manifestations of Krishna. We should honor. Don't do it. Мы должны выражать почтение всем формам Кришны, всем его проявлениям. For beginners, it is essential to serve Jagannath, Baldev, Subhadra, Ramchandra ji, Nishinga ji, even Kalki, Baman, Barah, Matsya, Kurma and all. Для начинающего преданного необходимо следовать, точнее поклоняться всем формам Кришны, Нрисимхи, Матси, Курми, Варахи и так далее, всем формам Кришны. But we should be one pointed in this very Krishna son of Nanda Baba Jashoda and the Radhakant, Radhanath in Vrindavan. Но наше сердце должно быть полностью отдано одной форме. Это Кришне во Вриндаване, сыну Нанды Махараджа Ешоды, который является Радханатхом и Радхакантой. So, we should follow Rupa Goswami. What Chaitanya Mahaprabhu told to him, Sarup Damodar, Rai Ramananda, all. They have not worshipped all these things, but they have given some honor for beginners. Мы должны следовать по стопам Шрилы Рупы Госвами и следовать тому учению, которое дал ему Шри Чайтанья Махапрабху. Сам он и Рай Рамананда, Сваруб Дамодар Госвами, все их учение и вся их духовная практика состояла в том, что они не поклонялись специально всем этим формам, но тем не менее поклонение этим формам рекомендуется для начинающих преданных. So supreme worshipable deity is Brajendanandan, Shyam Sundar, Radha Kanta, Radhanath, Radharaman. Итак, нашей высшей формой, которой мы поклоняемся, является Враджендранандан Шьяма Сундара, Рада Канта, Радханатха, Рада Раман. This Krishna never goes out of Vrindavan, never leaves. Этот Кришна никогда не уходит из Вриндавана. So Vrindavan is also worshipable like Krishna himself. Поэтому Вриндаван такой же объект поклонения для нас, как сам Кришна. Then Chaitanya Mahaprabhu tells, what? Ramya Kachut Upasana Bajubadu Bargaina Jal Kalpita. Oh, to serve Krishna, this very Krishna. What is the process which should we adopt? Oh, only the highest class of process, highest class of devotion, followed by gopi, adapted gopi, is the highest kinds of all aradhana, worship. Итак, Чайтанья Махапрабху говорит, какой же самый совершенный метод поклонения этому Враджендранандану Шьяма Сундаре? Рамья Качит Упасана Враджаваду Варгейнава Калпита. Из всех форм преданного служения самым совершенным является то служение, то поклонение, которое совершали Враджаваду, Гопи Вриндавана.